Головна мета програми Лідерство це створення нового покоління лідерів громадянського суспільства в Криму. Програма розрахована на один рік інтенсивного навчання, навичками ефективного управління та розробки проєктів, проведення кампанії адвокасі та сприяння демократичним перетворенням. Програма передбачає розвиток потенціалу громадянського суспільства Криму, а також при інтеграції кримських лідерів у загальноукраїнський контекст. Ми запитали Айдера Халілова, координатора програми у Криму, про регіональну спрямованість та філософію проекту. Но дело в том, что Крым на сегодняшний день является одним из приоритетных регионов в большинстве донорских программ, в том числе и в тех проектах, которые финансируются USAID. Программа ⁇ Проект Юнайтер ⁇ соответственно, не остался в стороне от тех вопросов, которые беспокоят Крым крымские общественные организации, весь третий сектор Крыма. Поэтому и открыл специальную программу, которая направлена на развитие третьего сектора в Крыму и усиление его как бы, способностей на будущие годы. Крымская программа рассчитана на два года, но мы надеемся, что она будет продлена и принесет достаточно полезные как бы, результаты в смысле развития третьего сектора в Крыму. Молоді, енергійні, сповнені нових ідей та рішень. Такими є учасники цьогорічної програми лідерства. Вони прагнуть створити динамічне і стійке громадянське суспільство, здатні генерувати нові ідеї і бачать себе представниками змін. Для того, щоб стати учасником проєкту, кандидати мали пройти конкурсний відбір та продемонструвати неабияку мотивацію. Які саме вимоги до кандидатів висувалися, ми дізналися у Айдера. Мы делали отбор через открытый конкурс. Было подано 36 заявок. Мы отобрали 15 человек крымских лидеров, представителей неправительственных организаций Крыма, которых посчитали самыми перспективными, инновативными и успешными в смысле реализации предыдущих проектов и достижения результатов. Програма передбачила проведення цілої низки цікавих заходів для її учасників. У рамках академії програмного менеджера учасники оволоділи практичними навичками роботи та впровадження проєктів. Після успішного закінчення академії учасники зможуть звернутися до організації ПАКТ за фінансовою підтримкою для реалізації пілотних проєктів, розроблених під час навчання. Важливим аспектом програми є той факт, що майстер-класи та зустрічі учасників проєкту проходили у різних регіонах країни. Больше про цю особенности программы мы запитали у координаторов. При разработке программы лидерства было решено вывозить участников каждый месяц в различные регионы Украины для большей интеграции, для знакомства с общественными организациями в регионах, для будущего сотрудничества потенциального, а также обмена информацией. Ну, эта концепция закладывалась в самом начале как бы, нашей программы, и мы видим в этом большую эффективность, потому что э, крымское гражданское общество было достаточно изолированным на протяжении, на протяжении нескольких лет от общеукраинского контекста. Поэтому нам важно их привозить в разные города, показывать разные практики и строить э, совместные проекты с различными регионами Украины. Я думаю, это важный аспект в нашей программе. Такие же впечатления от программы лидерства у самих участников? Что наибольше запоминалось то помогло у развитии собственного лидерского потенциала? Ну, пожалуй, первое впечатление, то, что Uniter удалось удивительным образом собрать не просто лидеров общественных организаций, а уникальных людей, которые горят своим делом, действительно хотят нечто изменить, и им это удается. Я практически научилась писать проект, во всяком случае, я поняла, как это правильно надо сделать. Для меня стал понятен фандрейзинг, это перестало быть для меня чем-то страшным, а стало доступным и понятным. И за сегодняшнюю сессию, вернее, за те два дня, которые были перед этим, я немножечко поняла инструменты пиара, которые существуют, как ими пользоваться, надеюсь, это применять в своей практике. В первую очередь для меня было открытие программы фандрейзинга, потому что ну, совсем скоро у меня будет такое очень массовое мероприятие, в котором я уже, ну, как бы, частично реализовываю навыки и знания, приобретенные на этой сессии. Ну и также по написанию проектов я открыла очень много нюансов и деталей, которые в последующем, надеюсь, будут помогать мне и налаживать сотрудничество с нашими любимыми донорами. Во время этой программы мне удалось систематизировать отрывочные знания из разных сфер, вспомнить те вещи, которые я когда-то давно изучала, а также получить очень много интересных практических навыков. Я считаю, что сейчас это очень важно, именно иметь возможность не только получить какие-то теоретические материалы, но и тут же на месте в то же время их отработать. Безперечно, програма вже принесла свої позитивні результати. Молоді люди отримали нові знання, здобули цінні контакти, і найголовніше ствердилися у своєму бажанні працювати на благо свого регіону та країни. Залишається побажати їм успіху та натхнення у реалізації своїх ініціатив. Далі буде.